Тряситесь шибче, огненный коник, вечерней цели. Если бы Итон был вам возницей, вы давно домчались. И на земле настала бы темнота. Раскинь свой темный волк, что открывающийся Макрит тайком приглянуться. И Ромео пошел ко мне неслышим и незрим. Меркуцо! Меркуцо! Прошу тебя, уйдем. Сегодня жарко, всюду Капулетти. Нам неприятностей не избежать, и в жилах закипает кровь от зной. Пойдем, Олю. Ты похож на тех, кто, входя в трактир, кладет шляпу на стол, за словами принеси Господу, а потом хватается за нее при второй чарке без дна. Я таков, да, таков. Милый мой, ты горячек все видали. Так же склонен к безрассудству и безрассуден в склонностях. И такой-то будет учить меня миролюбию. Если бы я любил ссоры, как ты, я дал бы застраховать себя с гарантией на час с четвертью. Застраховать? Ты, гарантия. Ручаюсь головой вон Капулетти. Тибальт! Словечко два. Не больше, господа. Ведь любящие видят все при свете, волнением загорающихся лиц. Любовь и ночь живут чутьем святого. Словечко два. О, скажите, как я вас, хотя бы удар другой, а так я готов всегда к вашим услугам. Вы дайте мне только повод. А ему еще надо давать, а? Прабабка в черном, чопорная ночь приди. Приди и научи меня забаве, в которой проигравший барыше оставка и непорочность двух созданий. Меркуцио! А ты в компании с Ромео? В компании? О, это что еще за выражение? Мы что, отдали бродячих музыкантов? Если так, ты не прогневайся. Вот мой смычок, это я заставлю тебя попрыгать. Не разнается! В компании! Напрасно мы шумим среди толпы! Одно из двух. Тибальт, уединимся, либо продолжим спор с холодной душой и разойдемся. А на всему смотрим. На здоровье? Ты того глаза пускаешь, смотрим? Я не сдвинусь с места. Скрой, скрой, как горит стыдом и страхом кровь. Пока вдруг она не осмелеет и не поймет, как чисто все в любви. Приди же ночь, приди, приди, мой день, мой снег, светящийся во тьме, как иней на вороньем оперенье. Приди, святая любящая ночь, приди и приведи ко мне. Ромео! Сущность чувств моих тебе вся выносима в слове. Ты мерзавец. Тибальт! Природа чувств моих к тебе велит простить твою слепую злобу. Я вовсе не мерзавец. Будь здоров, я вижу, ты меня еще не знаешь. Словно раздражение унять, которое всегда ты возбуждаешь. Неправда. Я тебя не обижал. А скоро до тебя дойдет известие, которое нас близко породнит. Расстанемся друзьями, Капулетти. Едва ли знаешь ты, как дорог мне. Дай мне его! Когда же он умрет, изрежь его на маленькие звезды. И все так влюбятся в ночную твердь, что бросят без внимания и день, и солнце. Трусливая. Презренная. Покорности. Я кровью должен смыть ее позорный. Как? Крысолов Тибальт! Ты прочь уходишь! Что? Что, собственно, ты хочешь от меня? Одной из ты не держись, ты кошачий царь! В ожидании возьми остальных, которые я выколочу из тебя следом. Тащи сюда за уши свою шпагу, пока не оттащил тебя за твои собственные. Тибальт! Тибальт, тебе надо! Тибальт, я прошу! Тибальт!
большой укол. Царапин. Мужайся, надо виднейший глубокий. Колодцы глубже. Церковные двери. Но довольно этим. Кликни меня завтра, и тебе скажут, что я отбегать. Собака. И крыса, и кошка. Зацарапал человека в доску. Ты учился драться по книжке, да? Чума возьми семейство вашего ума. Для этого света я переперчен? Переперчен. Дело ясно. А вы какого черта затесались между нами? А я вас хотел разнять. Инволю! Веди меня. Я чувств сейчас лишусь. Чума! Возьми семейство вашего. Он мой друг. Он родич князя. И ранен тяжело из-за меня. Меня задел Тибаль. Тибаль, который больше часу стал мне родным. Благодаря тебе же я становлюсь слишком мягким. Ромео, наш Меркуцию гаст! Это убийство это грядущего недобрая примета. Ты видишь, вот опять Тибаль кровавый уйдет, Ромео! Уйдет! Как невредим и на вершине славы умолкни доброта. Как ты науки нет. Я твой отныне. Тибаль! Возьми обратно подлеца, которого сказал мне. Дух Меркуция не отлетел так далеко, чтобы тебя в попутчике не жаждать. Ты или я. Разделим этот путь. Тибаль! Беги! Ромео! Тебя судят насмерть! За убийство! Беги, Ромео, прячься в живо! Молчи! Великий князь, восстановить, видите, причину этого кровопролития. Рукой Ромео умерщвленный нем, убивший сам Меркуцио, претензий... Тибаль. О, кровь родного брата. О, муж! О, князь. О, страшного брата. Кровь родственная наша пролилась. Ищи ее, смотри, добрый князь. Вот он стоит, убийца мерзавец. Наш! Кто самоуправец? Виной Тибаль, который здесь простерт. Он оскорбил Ромео. Оскорбленный
он не стерпел обиду. Я, наоборот, как мог, старался охладить Тибальту, но все Тибальту было нипочем. Он продолжал буянить. Тогда вмешался Меркуциус. Сцепились и пошло. Затем Ромео вышел из себя, и прежде чем успел я разобраться, лежал Тибальт без жизни на земле. Князь, вот поединка достоверный ход. Я жизнью отвечаю за счет, князь. Он и себе Монтеки, князь. Для него не истина важнее родство. Схвати Ромео, князь. Убийца он. И по закону. По закону должен быть казнен. Ромео был возмездие орудий. Кого мы с Меркуцио осудим? Князь Ромео меньше всех. Он с ним дружил и мстил убийце, как и ты бы отомстил. Я дом любви купила, но в права не введена. И я сама другому запродана, но в руки не сдана. И день тосклив, как накануне празднеств, когда обновка шита, а надеть не верено еще. Ну вот и нянь. Какие вести, нянь? Страшно. Из поступок этот самочин. Немедленно будет выслан на чужбину. А ваш Ростов мне надоел вдвойне с тех пор, как жизни близких стоит. Князь! Я наложу на вас такую песню, что вы оцените мое терпение. Князь, Слезам, мольбам не предаются. Вы ими не искупите цены. Князь! Нет. Тогда ж Ромео, край не оставит, ничто его от смерти не избавит. Князь! Очистить площадь, мертвецов братья. Прощать убийцу, значит убивать. Князь!